Спасибо за теплые слова. Николай Григорьевич умер 26 лет назад. Боль утихла, но не прошла. Он очень любил технический институт. Называл его не иначе, как храм науки. В этом храме науки он прошел действительно свой трудовой путь от студента до ректора, от аспиранта до профессора. С любовью относился к коллективу. Его любимая песня была «Весна на Заречной улице», а любимая улица Пушкинская. На этой Пушкинской, на этой улице студентом он работал, когда у него все начинал прихорашиваться на благоустройстве Пушкинской. Здесь он работал, здесь он жил. В одном из подвалов занимался серьезным спортом, занимался борьбой. По этой улице мы его проводили последний. И поэтому для нас, для вас, открытие красивы на этом месте, на Пушкинской, на здании политехнического института, дорого, свято, строго. Разрешите мне поблагодарить ректорат университета за свое согласие открыть создание площади. Сказать огромное спасибо инициативной группе во главе с Александром Киевичем Бейкером, других называющих его за то, что такая работа проделана, и наше желание было поддержано и воплощено. Он прожил жизнь во имя жизни. Любил свой вуз, науку и друзей. Оставил память отчизны без трудов, открытий и идей. Спасибо.